Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня щохвилини можуть піти з життя через миркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим разом заради добра. вечір, добрий, триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. тема дня до вашої уваги. І сьогодні в нашій студії Володимир Валерійович Хлібніков, директор комунального підприємства Агентства розвитку міста Кіровоградської міської ради. Доброго вечора І з Володимиром Валерійовичем. Сьогодні ми будемо говорити про угоду мерів, започатковану європейською комісією. До неї приєдналася вже і Кіровоградська міська рада. Що це таке, для чого це треба Кіровограду? Власне, ми дізнаємося протягом найближчих восьми хвилин. Отже, Володимир Валерійович, які перспективи відкриваються для нашого міста із приєднанням. до угоды мэров это такое? Ну тогда давайте начнем действительно с вопроса, что это такое. Соглашение мэров ⁇ это массовое движение местных и региональных властей, которые объединяются добровольным обязательством развивать на своих территориях политику на основе принципов устойчивой энергетики. Это масштабная инициативы европейских городов привлекает местные региональные органы власти к управлению процессами устойчивого энергетического развития и защиты климата. На сегодняшний день в мире насчитывается уже 5459 городов-участников этой угоды. А в Украине их уже 45, вот в том числе и Кировоград. То есть, иными словами, мы мыся до Европейской организации, которая про навколошнее Совершенно верно. Значит, смысл этой инициативы в том, что миска Влада берет на себя обязательство до 2020 года сократить выбросы СО2 минимум на 20%. Минимум. За счет чего это происходит? Есть три основных фактора, которые позволяют нам сократить эти выбросы. Это здания, в том числе новостройки или теплосанация старых зданий. Вот это муниципальная инфраструктура, то есть городское теплообеспечение или уличное освещение. Это городской транспорт и это объекты промышленности. Соглашение мэров предлагает городам выбрать три из этих направлений для того, чтобы за счет э, инноваций, так скажем, в этой сфере сократить эти выбросы. Владимир Валерьевич, насколько я знаю, должен быть подготовлен каждым участником угоды мэри план дій щодо досягнення мети. Вы сказали, что нужно выбрать три направления. Да. Чи уже сейчас выбраны эти три направления? И Расскажите про них больше. Мы выбрали три направления. Исходили из того, что сократить выбросы по объектам промышленности очень тяжело. С учетом того, что практически вся промышленность находится в частных руках. То есть мы можем собственникам этих промышленных объектов только рекомендовать что-либо. При этом ожидать, либо выполнят они это, либо не выполнят. А есть Поэтому... такая проблема самовыкидей от предприемств, которые в той ну, иной форме властности находится? Ну, конечно же, у промышленности самые большие выбросы СО2 самые большие это взять вот прежде всего литейное производство вот там действительно выбросы большие поэтому сократить рассчитывать на то что мы сократим эти выбросы за счет промышленности ну это маловероятно поэтому мы сосредоточились на первых трех отраслях это как я уже сказал это здание это муниципальная инфраструктура это городской транспорт мы вот вы коснулись вопроса создания, разработки плана D, так называемого. Нам дается год. На написание этого плана после подписания этого соглашения мэров, то есть это годы мэров. В течение года мы должны проанализировать все выбросы, которые происходят по городу, принять решение по каким отраслям, по каким объектам мы можем их сократить, разработать этот план и подать его на рассмотрение Европейской комиссии. За какие гроши это все будет отбываться? Это будет делаться за деньги городских властей. Единственное, что европейская Ассоциация и Украинская ассоциация городов и Офис угода мэров, который находится во Львове, они готовы оказать содействие городским властям в написании в подготовке этого плана действий. Ну, конечно, преимущественно консультационного характера. Вот. Но тем не менее, вот буквально сегодня к нам пришла информация из Минрегиона о том, что американское агентство USAID готово даже оказывать и материальную помощь в подготовке этого плана действий. Это, это, как... это, это довольно обширная а, работа, очень большая работа. Дело в том, что если в течение года город не разработает план действий, не подаст его на рассмотрение, он может быть исключен из этого соглашения. Кстати говоря, по Украине есть такие примеры. Ряд городов были исключены, они не успели подготовить этот план в течение года. У нас еще рик попереду. Львовские да, фахівцы активно нами опекаются? Что они могут нам запропоновать? На чей ну, досвід вы Прежде всего, я скажу так, что именно от них мы узнали об этой инициативе. Сотрудники нашего агентства были на семинаре во Львове, где впервые услышали об этой инициативе. Приехав сюда, в Кировоград, мы начали активно заниматься изучением этого вопроса, доложили нашему руководству, нашему мэру. Вот. Потом было принято решение выйти с этим вопросом на сессию. То есть вот Львовский офис в данном случае оказал, ну, я считаю, что довольно большое содействие. Конечно, конечно. Володимир Валерьевич, как можно сделать так, чтобы транспорт Кировограда стал экологично чистейшим? Вот на практике, как это будет втиливаться? Главная задача – это постараться избавиться, э, как можно больше избавиться от транспорта бензинового, дизельного и как больше вводить транспорт электрический. Мы говорим про громадский транспорт сейчас, да, правильно я да, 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 естественно. Мы говорим именно об общественном транспорте, потому что других способов уменьшить выбросы СО2 на сегодняшний день ну, в, в плане транспорта, наверное, и не существует. То есть надо увеличивать количество троллейбусов. Жалко, что у нас в городе нет трамвая. Очень жалко. Ну но... що стосується інших напрямків, про які ви розповіли, теж будь ласка, докладніше розкажіть, як технічно буде проводитись робота над ними? Ми повинні зробити все, щоб вибори СО2. Вибори СО2 образуються При виробці електроенергії, при виробці тепла. То есть, проведя теплосанацию зданий, например, школ, зданий школ, садиков той социальной сферы, мы сокращаем количество тепла, которое идет на обогрев, а стало быть, сокращаем то тепло, которое вырабатывается по цепочке. Мы сокращаем выбросы СО2. Это же касается э, того же вот электротранспорта. То есть мы должны сейчас э, под подготовке плана действий, мы должны четко понимать, что мы будем делать. Э, в принципе, есть уже разработанная программа, как это все делать. Для начала э, в горосполкоме будет создана, будет введена минимум две единицы так называемых энергоменеджеров. То есть это те люди, которые будут заниматься э, э, ежедневным контролем. Э, потерь тепла, электроэнергии, воды по всем объектам социальной сферы. В этих объектах социальной сферы, в тех же школах, в тех же садиках функции энергоменеджера будут положены на какую-то видповидальную особу. Это ну, будет корыстно не только в рамках УДМ, Естественно. Правда? То есть сами, сами по себе эти действия, они уже приведут к колоссальной экономии. Ну, например, если в школе функции энергоменеджера будут возложены на завхоза, и он будет каждый день отчитываться, например, по своим счетчикам, да, передавать показания в горосполком, сколько ушло воды, сколько ушло тепла, сколько ушло электроэнергии, а энергоменеджер горосполкома будет анализировать, где происходит сбой, где происходят потери. Уже само это по себе будет приводить к тому, что в школах э, будет проведено остекление дополнительное, э, да, будет проведено утепление фасадов, замена окон и так далее. И на останок короткое питание про э, такой опыт позитивный, Чи мае уже якесь то України, Украины, с кем бы вы могли поддерживать связок и на них рівнятись? Вы знаете, очень активно, очень активно по этой программе работают такие города, как Житомир, Тернополь, Николаев. Ну, там целый ряд городов. Но надо еще понимать, что сама по себе угода мэров открывает для нас колоссальные возможности привлечения средств иностранных банков, иностранных фондов, которые поддерживают вот те города, которые эту угоду подписали. Ну, Давайте говорить на цифрах. Например, после Присоединении к угоде мэров э, города Житомира он смог привлечь 16 миллионов евро в виде кредитов и грантов. ну Из них э, 5 миллионов это грант из 16 миллионов. 5 миллионов это грант. Э, та же картина в принципе по Тернополю. 16 миллионов они привлекли всего, из них 6,1 десятых, это миллион, это гранты. Такой город, как Николаев, привлек 20 миллионов 650 тысяч евро. То, то, то есть перспективы колоссальные. Европейская комиссия, банки, европейские фонды дают деньги на сокращение этих выбросов. СО2 проблема не только городов Украины, это проблема всего мира. То есть это тот, тот самый парниковый эффект, о котором очень долго говорят. Мы, так скажем, сделали первый шаг навстречу этому, мы будем развивать І я думаю, що ми сократимо выбросы СО 2 Ми уверены в этом. Ми теж на це будемо сподіватися. Так, дякую вам дуже за те, що поінформували нас. А нашим глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Володимир Хлібніков, директор комунального підприємства Агентства розвитку міста Кіровоградської міської ради. Тема дня була на каналі Кіровоград. Спасибі. Спасибо.